Всем привет! Как и обещал, хотел снять видео по поводу этого долбанного тросика ручного тормоза. Ну так вот, в общем, сделал я все-таки сам по гарантии, как в прошлом видео говорил, по гарантии мне сделали. Вот, но прошло 3 недели. Ну, правда, вот лето-то у нас плохое. Опять первый же сухой день, и опять все начал скрипеть. В общем, как я сделал, наглядно не смогу показать, но все очень просто. Я приложу фотографии, чтобы было наглядно видно, как что. Чем я это делал? Значит, вот такая вот, купил вот такую вот антикоррозийную мастику, стоит всего лишь 180 рублей, баллон. Здесь я хрен, можно всю машину им обделать. Два слоя нанес и просто подождал, пока высохнет. Ну, в принципе, и все. Сам трос закрепил двумя хомутами, крест-накрест. На фотографиях, которые приложу, все будет видно. Ну, в принципе, и все, проблема исчезла. Итак, хотел еще сказать по поводу АвтоВАЗа. Так сказать, свое мнение об АвтоВАЗе хотелось бы высказать. Ну да, что, молодцы, в принципе, там, начиная даже как раз, наверное, гранты, начались какие-то автомобили, которые на самом деле, ну, хоть как-то радуют глаз. Уж Веста это вообще там, блин, классная машина получилась. То есть сейчас вот кросс там выходит туда-сюда. Молодцы, ничего не скажешь. В общем-то, идут вперед, да, но, блин, ну что же вот это вот начальство, оно не может, что ли, просто вот тупо вот АвтоВАЗу просто зайдите на YouTube, введите абсолютно любую марку автомобиля, и вам там вывалится, я не знаю, там миллион проблем, блин, на каждой машине. Тупо просто на ютубе посмотрел про проблему, взял ее и исправил. Вот, к примеру, этот сраный тросик, да, там просто крепление нужно переварить на сантиметр и просто поставить на поток запчасти на сантиметр ниже. Все, проблема ушла, все бы были бы довольны. И не пришлось бы так вот. По гарантии приезжаешь, они, да, мы вам сделаем. Что вы сделали? Просто наляпали и все заново оставили. Но это не дело. Если бы на самом деле АвтоВАЗ начал бы работать вот с людьми, ну то есть как-то прислушаться, как-то что-то, ну, изменять тоже, там мы видели проблему, раз там на конвейере прям сразу же меняйте это дело-то. А уж про Весту выпустили, да? Весту выпустили вообще сырую машину. Тот народ, который покупал первые Весты, они, то есть, как раз столкнулись со всеми этими проблемами, да, там, что вообще там с ними только не было. И кто-то бы, ну, то есть, вот этим людям, которые покупали первые Весты, да, они так-то хрипанули неплохо, никто им ни копейки не дал, ничего, просто ездите, товарищи, мы поняли, в чем фишка, мы там сейчас в новых Вестах, да, там 16-17 год, то есть они более-менее сейчас уже машины идут. А кто купил в конце 15-го, там, в начале 16-го года, вот они сейчас теперь ездят, короче, и, бля, плюются просто. Но это не машина. Че, нельзя, что ли, ну, к примеру, там, купили они там в конце 15-го года, в начале 16-го года машин. Так просто тупо сказал там, да? Ну, отзовите вы эту партию. Отозвали всю эту партию, сделали все свои недочеты, отдали владельцам, и они хотя бы как-то возрадоваться. А здесь откуда должны быть какие-то хорошие отзывы, если ты машину за 700 тысяч покупаешь, а она не доделана ни хера? Ну правильно? Правильно. Ну а так, в принципе, вот. То есть вот машине полугода, никаких нареканий, абсолютно ни одного нарекания, еще ничего не ломалось. Вот первая поломка. Это опять же, ну, тросик. Машины больше ничего не делал. То есть вот ей полгода. Пробег там 5,5 тысяч всего. Никаких нареканий по автомобилю нет. Ничего абсолютно не делал. Вот такие вот чехлы себе купил. Они под кожу. За 2800. Ну, кстати, кому будет интересно, пишите. Расскажу, где, чего купить. Если будет интересно, сниму про них видео. Чехлы классные. Особенно за 2800, я не знаю. По-моему, копейки.
Так что все, всем спасибо, всем до свидания.